Всем привет! Всех овсюсти игр, по сути, формированы. Самая пешка должна хачапури дать, называется хачапури в микроволновке. Ну и что будет, если засунуть хачапури в микроволновку? Больше вот это, ну как-то. Открываем микроволновку и кладем наши хачапури. Должна. Закрываем. И буквально на первую минуту. Синяя игрушка должна немножко подавиться. Получается на хачапури со сырными пашками. Проверим. Более 5 этих хачапури.